наверное, часто замечали, что ваши родственники храпят по ночам. Возможно, и вы сами страдаете этим. Но из-за чего же происходит храп? Как образуется этот звук? С вами дядя Эдди, и мы разберемся в причинах храпа. Поехали! Механизм возникновения храпа. При дыхании воздух проходит через глотку в гортань. Затем по трахее и бронхам поступает в легкие. Глотка представляет собой канал, соединяющий полость носа и рта с гортанью, и также пищеводом. Когда мы не спим, головной мозг поддерживает наши мышцы в тонусе. Это относится и к мышцам, образующим стенки глотки. Благодаря такому контролю сверху дыхательные пути остаются хорошо проходимыми для воздушных потоков на протяжении всего дня. Так почему же человек храпит, когда засыпает? Во время сна все мышцы расслабляются. Если просвет верхних дыхательных путей был изначально сужен, например, жировыми отложениями вокруг глотки, избыточными тканями мягкого неба, и прочее, то их стенки во сне могут сближаться или даже соприкасаться друг с другом. При вдохе и выдохе воздух с усилием проходит по суженному и частично перекрытому мягкими тканями глоточному каналу. Стенки глотки начинают вибрировать и ударяться друг от друга, порождая храп. Этим объяснение, почему человек ночью храпит. Вот так это и объясняется. Также бывают и эпизоды апноэ. Апноэ – это когда человек полностью задерживает дыхание из-за того, что воздух не может пройти в легкие. Это длится от 20 до 60 секунд, иногда даже по 2-3 минуты. Но если вы заметили у себя храп или апноэ, или у кого-то из близких, лучше обратиться к врачу. Так что, храп – это вибрация жировых отложений при движении воздуха через глотку. Храп встречается почти у каждого второго человека, и в наши дни это отлично лечится. Ну а с вами был дядя Эдди, и помните, что здоровье превыше всего.